Таня пише Водяна, чи правда, що існують, існують і ведуться активні перемовини щодо Одеси, щоб якимось боком вона була все-таки під, під Росією? Бо багато пишуть, що політологи про таке кажуть. Відуться переговори, щоб Росія була, О, щоб Одеса була російським флавом. Відуться якісь тайні переговори. Я бы сказала, что даже Трамп, видимо, представители Трампа обсуждали это в Кремле. Mm. Ну смотрите, какие карты. No. Ведутся переговоры. Ведутся. Какие-то ведутся. Ну по итогу что? По итогу по результату. По итогу Одесса. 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 Одесса в семье в Украине. Одесса в семье в Украине, но видите, опасность обстрелов, да. Ну, они же пытаются, да, или раскачать себя. ну вот ну, что. Вот. Да, да, да. что Анна просит про белую Церковь. У нас в районе аэродрома, переживая, думая. Белая церковь. Белая церковь. Белая церковь. Белая церковь. Дьявол падает. Опасность есть. Планая лица. Плавно. Ну, это может, смотрите, это, как всегда, может лететь на белой церкви, да, когда оно летит. Да. Сбиваем Дженни. Ну, по итогу, какие планы на белую церковь? Какие? Работа Это может быть опять, да? Тут вот оно уже такое было. Цели производства. И вот по этой карте, да, перед тем, как уже прилетела в производство, тоже подала эта карта. То есть приоритеты сейчас или попозже, да? же, ну, то есть опасность, да, идет, Да, так в жизни. Так, поставили все лайк. Я надеюсь, уже все поставили. Задонатьте на Збройные силы, поддерживайте. Нам нужно придбать два автомобиля. Это очень важно. В Белозерках, Херсонской области. Че будут знову купаться в Белазерке? Белозерка, Херсонская область, покупаться. Это ж так как перчик. Знаете, такий парчик світлый Белазерка. Ну, нет, Ну, я не вижу. Okay. Ну, опасность обстрела, ну, разрушение. Пацаны головы. Ну, я не вижу, что... Не вижу, да? Mm -hmm. Питаю ты... До трасса Херсон Миколаев будет россиянами контролироваться. Трасса Херсон Миколаев. Может, какая что там летают дроны, поняли? Вы они блокируют трассу. Машины тут, может, кидать просто дроны. Контролировать росіяни, Трасса Херсон Миколаев. Трасса Херсон Миколаев. Вот ну тут хитрые действия, видите, наведение, это вот видимо все, что связано с дронами вот в таком плане. Угу контролировать, потому что прямо контролировать. планы есть такие, ну прям чтобы контролировали, вот жестко контролировали, не, у них ограниченные возможности, а вот какие-то подлые хитрые действия, ну это видимо чтобы, ну создать трудности, максимальные трудности. Чи через сможет вывести украинских з покровска

Там такие карты. Опять по-моему попасть. Можете Ну, часть. Влюбленная, да, это какая-то часть. Так. Багато сьогодні в тіктоці мені показували. Люди скидали, я дивився в інстаграмі, що бага... коментарі, типу, що Зеленський погано виглядає на зустрічі з Мерцем, да? і хтось пише: візьміть лікарняний. І що там що з Зеленським взагалі зараз і найближчий час загрози йому і що з ним відбувається? Зеленський. Тому що я сам подумав собі, знаєте, все таки в нас, як би там хто до нього не відносився, він зараз лідер, і від нього дуже багато залежить, і його стан Ну це вже дуже важливо. Ну, тут сильная усталость, это да, понятно. Ну, по поводу опасности, видите, все тоже. Все тоже только опять, да, ускориться быстрее, чтобы угу. отстранить. Ну, любые методы. Давайте да. так. Це дійсно чи так є, чи це так виглядає, що Європа ну, починає дуже підтримувати Україну, що розуміє, що їм її треба взяти. Тому що кажуть, що посольував Європу, типу, ну, змушує їх вступати за Україну. Не Тут і хитрить, угу. ну, дійсно починає розуміти. Начинают понимать Не все, не все. Mm -hmm. Но, опять же, планы у, у кремлевской власти по Европе нехорошие, по определенным странам. Mm -hmm. Еще раз, это не значит, что они пойдут, вот как арда пошла в Украину, да? У них там другие планы. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Очень mm -hmm. нехорошие. Знаете, как по картам? Взять без шума и без пыли какие-то страны. Но по типу зеленых человечков. Там есть опасность, что этому они, у них есть опыт блэкаута в Европе, есть, угу. когда положить интернет-связь, да. Но ну, помните, мы наблюдали ситуацию, как это происходило Испания. в Крыму. Да, в Крыму и Испании. И воспользоваться именно они воздействуют как-то на молодежь, на тех, кто. Ну, опять, да, спасители русского мира, но есть в определенных странах любители русские и любители русского мира. Такие планы. У них как-то индивидуальный подход к каждой стране с учетом, ну, видимо, с учетом особенностей. Они, да. они там заслали своих этих э, ФСБшников, это да все зондируют и делают что да, требует. Да, да, Ирина да. И про Львов. Львов, что же такое? Квитучий Львов. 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 Ну, опасность идет. Она висит над Львовым, Опасность. Вопрос во времени. Поняли? Вопрос во времени. Угу. Как бы оно висит. Но Живу. это опять же там связано перемещение и передвижение по понятным мотивам. Да. Миколаев. Опасность сразу. Под вопросом, карты нехорошие, но двойка все-таки, башня тут падает. Все-таки есть шанс как бы, уменьшить эту ситуацию. Но, к сожалению, видите, планы, тоже планы по Николаеву есть. Тоже разгонять дезинформацию усиленно. Опасность диверсии остается. Оля питає, чому через декілька місяців після повернення з полону є багато помирає? Військовослужбовців. Це, ну, це і так розумічно. Давайте що. кату це, ну, це катування, чи це досліди? Чи, ну, просто ми розуміємо, з одного боку, погіршується здоров'я капітально. Чому? Це... Ну, очень, ну, вы Король мечей это карта, да, Кремлевской власти. Десятка жезла, да? Но это невыносимые тяжелые условия, раз, это просто ну, невыносимые. Ну, здесь все вместе. И опыты, и то, что они к ним применяют что сказать? Это больная тема. Боже, кто, если у вас четыре поворачивает, им требуется реально дуже сильна медична психологическая помощь. Поддерживайте, как можете. Нет, за... это просто словами не описать. невозможно описать. Не, И даже сами, кто они проходят, ну, это, это ужас. Это о боже мой! Так даемся. Ну я все-таки можем подавать Никополь. Никополь да. Все время не пишут Никополь. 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 Да. Опасность остается. Да. Опасность. Остается опасность. Тоже разгонять. Ну идет опасность и Дезу гнать. Дезу, Дезу там. Да. А от питанечку по сумах пишуть, чи правда, що е, суми буде під Росією? Суми буде під Росією. Суми Сума Будло Росії, сума Була Росії. План у них был, видите, еще раз, был какой-то сговор с каким-то королем Пентакли, когда они думали, что они быстро все это прокрутят. Сон российский, нет. Дежаве. Так как есть. Да.

Ну здесь близки мы больше к остановке к войне. Oui, ну oui. это опять же не точно, потому что здесь карта выбора. Это когда говорят, что есть, если проиграет, ну произойдет что-то, да, оно меняет поворот событий. Но к остановке войны, к остановке мы близки. Да, я это, но я не знаю, как будут дальше любостеньки. Не, а, больше... не к миру еще раз, а к остановке. Ну да, если пишет Лена Николаевна, ця, ця война на руки, Ну, она вже руки отрывается. Война, да. Еще э, война будет долго продолжаться в Украине. Очень долго будет продолжаться в Украине. Долго В Украине. Продолжать слава Да нет, они. По плану... По плану. Ну, план — это... Ну, сильный мир, сильных мира всего что-то. Как бы остановить ее, да, остановка, чтобы воплотить какие-то свои планы. Ну, жизнь mm -hmm. или как свыше вносят свои коррективы. На mm -hmm. Насколько... Россия, на насколько США влезли в, в керование Украины на сегодняшний день? Тому що я читав статтю дуже цікаво про те, що Україна чуть, майже чуть там не, не, одна, не єдина країна в Європі, яка повністю контролюється США. Наче, як, як говорили як Штат. Ну, не штат, але ну, просто... Давайте так: Україна повністю контролюється США. Україна на сьогоднішній день повністю контролюється США. Де ні, це обман. бачите, обман. Полностью она не контролируется. Вот они, у них план полностью контролировать Украину. Буду. Полностью. Буда. будет. То есть это тоже, да, свой президент. Ну, поняли. Украина будет полностью контролироваться. Украина будет полностью контролироваться. Нет. Ну, вот как бы противоборство, видите, идет. С одной стороны, Кремль раскачать ситуацию, да, чтобы свой был президент. Точно так же, как бы, ну, там другой план, как бы поставить своего президента в США. У, у Трампа уже есть и при, наступник? Ну, то, что структуры определенные есть, которые, как бы, ну, это же еще со старых времен. Помните эти структуры, да, скорее всего? Да. Вот эти. А вот у Трампа уже есть наступник, преемник? Трампа есть наступник, преемник. Ну, кто бы стал президентом, да, в Украине? Не, даже не про Украину, просто в Трампа. А, просто в Трампа? Да, ему ж много лет. И много кто говорит, что в него может на день уйти. Да, это правда. Там все время, там ему идет. А что ему может захвореть? отстранение идет, я отстранение, там неизвестно что. Поехал на Аляску. Трамп поистине. Трамп поистине. Еще как бы, видите, сомнения. Ну то есть, видимо. А один из. Да. Один из Ну, вообще-то тут каким-то образом то ли договоренность. Вот мне все время карта ребенка падает. Ну, в смысле, взрослого ребенка Трампа. Ну, кажут, что его просто съедят, их что там же. Это же не монархия, он не можем передать так как Лукашенко. Ну да, вот как бы такое желание, да. Ну, то кажется, ли договоренность два. такая была. Тяжело Может, ну, Но ну, вот на сегодняшний день, видите, то есть тут противоборство еще идет. Чтобы... Вот так вот. Вот так вышло. Так, любасеньки. Дякую за прекрасный эфир, что были с нами, что обираете меня. Паня Лена, вам за прекраснейший эфир. До встречи. Бережите себя. Пока. Да, пока.